Чувство, да. Килограмм пельменей в чайнике. Бачиш, води мало. Ну, мне кажется, снизу уже сварились, а вот сверху еще. Хоть бы перемешать. Давай ложку. Пойди покоси соль. Чтоб током бух. Не так включай. Чтоб током был. Ты дурачок. Ну вот и мало. Ты потому что выкипаешь. Они расширяются, блядь. Ты же бачишь, как они здоровые стали. Ты сразу килограмм закинул. Так, блядь, а что, 10 раз вари? Там оно где-то мясо. Ебать мясо дохуя в одном пельмени. Ты понимаешь, с одного пельменя мясо? Все, включай.